Всем привет! Мы нашли новое страшное место, оно реально очень страшное. Вот, кстати, вот я Даша, вот Полина. Так, я немножечко пальцем закрыла. Вот Авлина. Привет. В общем, слушайте, мы реально нашли очень стрёмное место. Сейчас вечер, вон даже фонари горят. Это очень стрёмно, потому что реально оно очень страшно. Мы еще идем туда, где нет людей почти. Они очень там редко ходят, так что мне очень стрёмно. Подпишитесь, пожалуйста, на канал и поддержите нас лайками. Нам очень стрёмно. И, в общем, мы сейчас вот идем вот недалеко от этого места, где мы начали, вот там вот за школой, вот там вот за этой школой, это бассейн, как бы, вот за бассейном. Мы начали снимать видео, вот, короче, сейчас мы почти придем. Успокаивает то, что вот, видите, там свет горит, там тетенька ходит, это только успокаивает, а так реально очень стрёмно. Мы еще вечером стали снимать, сейчас сколько времени? Офигеть, 8 часов уже. И только лайки и подписки нас поддерживают. Угу. Да, девочки и мальчики, подпишитесь обязательно. Ага. Ставьте лайк. Да что, Полина, хватит уже лайки выпрашивать. Так, в общем, смотрите, мы сейчас придем. Я начну снимать видео, когда мы подойдем уже к этому месту. Вот, в общем, мы пришли на это место. Короче, вот эта дверь, ее сейчас плохо видно, потому что сейчас очень сильный вечер. Сейчас на всякий случай. Да, вот Авлина бежит. Вот это Авлина, если что. И что там? Мы, короче, только что подошли, там был опять какой-то стук. Слышали? Да. Так, дайте. Так, в общем. Просто, короче, трэш какой-то. Реально. Просто вот смотрите, мы подходим. Сейчас, подождите. Вот смотрите, мы подходим. Вот мы подходим и... А, вот, слышите? Слышали? Мне очень страшно. Все, валим отсюда, я боюсь. Девочки, пошлите искать колечко. Да нет, стоп, все, уже завтра найдем. Вон моя мама, живая и здоровая. Так, в общем, какое колечко? Да блин, я не могу не снимать. Я же снимаю все-таки на свой канал. В общем, короче, вот слышите? Это, я не знаю, кто это, мы, короче, боимся. Может, там кто-то реально есть. Видите, уже камера не фиксирует, потому что очень темно. Вот, это очень стрёмно. Тихо, я боюсь. Мне очень стрёмно реально. Так, вот, короче. Слушай, вот мы подбегаем. А там это, короче, посмотри, может заглянем под этот, прям под самый, этот, вот сюда. Тихо, что там? Что это? Кто там? Тихо, я боюсь. Главное, чтобы мой телефон не украли. Там ничего не видно. Мама! Кто там реально был? Кто там был? Слышите? Рил, просто трэш какой-то. 2. Ой. Всем пока. До новых встреч.